Дневник рейхсминистра народного просвещения и пропаганды Йозефа Геббельса. Итак, вперед. Богатые поля Украины манят. Наши полководцы, которые в субботу были у фюрера, подготовили все наилучшим образом. Наш аппарат пропаганды находится наготове и ждет. Русские будут сбиты с ног, как до сих пор ни один народ. И большевистский призрак скоро исчезнет.